Так, всем здравствуйте. Вот такой вот сегодня костерок. Вообще я не собирался костер делать, потому что здесь дождик был днем. Но шел парень, у него попросил, поджег кору. Потом все зажглось. И вот такой вот классный костерок получился. Прямо вот так все выглядит. В общем, с попаданием вот этих кассетного боеприпаса по пляжу, по дикому пляжу Севастополя, под Севастополем, там какие-то две деревни были, и они, соответственно, купались на этом пляже. Сейчас данных все больше и больше приходит, становится как бы картина понятна. В общем, становится понятно, что это все-таки был не удар по именно дикому пляжу, а ракеты шли, там отслежена была линия, как они шли. Они шли явно на вот эта ракета, которая была сбита, она шла на Севастополь. То есть как бы по линии полета. Ну, ее здесь сбили. Ну, эксперты вот объясняют, я выслушал там уже вот, одного или двух даже. Информация так собирается. В общем, там вот эти с этим работали ЗРК, которые дальнего действия, С-400 и, возможно, С-300. Там тоже модификация С-350. То есть понятно, что если это такие уже, скажем так, мощные, крутые комплексы ПВО, там уже С-500, говорят, что уже готово. Ну, там их должны произвести какое-то количество. Она там может вообще по околоземной орбите стрелять, сбивать уже там, как я понимаю, уже там на спутники нацеливается. Так что, ну, понятно, что вообще это не снимает никак ответственность американцев за вот эти вот смерти мирных жителей, скажем так. Потому что очевидно, что ракета была американская. Ну, то есть там же работа постоянно идет, постоянно все отслеживается. Там, ну, отдельная задача — это распознание, что это такое летит, что это за ракеты. Там уже разные, там эти скальпы всякие есть. По-моему, французская вот это Атакамс. Поэтому, то есть по каким-то они все это отслеживают и уже могут узнавать. Ну, уже могут распознавать, что это за ракета летит. Понятно, что пускали эту ракету не украинцы, а специалисты именно американские. Тоже объяснение было дано. Понятно, что все эти разведданные были тоже американские. И висел там ихний беспилотник. Прям объясняли, что он сначала там висел в одном месте, ждал, пока эти ракеты не пойдут. А потом, или ждал он, пока не выведут на позицию вот эти вот Хаймарсы. Как бы не говорили, что это, ну, как бы, какое-то время назад, но уже появилось такое ощущение, что эти Хаймарсы не такая уж и опасная штука. А здесь вот пришли вот эти современные ракеты американские. Ну, то есть там же тоже разные виды есть. Вот этих Атакамс. Ну, вот это вот предполагается была там, по-моему, на сколько? 280, что ли, километров, что-то такое. И место, откуда она прилетела, тоже, откуда вот эти вот 5 ракет летели, это где-то там под
Николаевом, ну, в районе Николаева. Поэтому вот эти хаймарсы нужно, конечно, беспощадно уничтожать, всячески и так далее. Понятно, что должна быть какая-то реакция, все-таки уже, как сказать-то, другая реакция. То есть уже нужно принимать меры по защите своего населения все-таки. Потому что когда прилетает, вот, там проблема была в том, что это все-таки были кассетные боеприпасы. А так как они кассетные, то там были вот эти вот как их называют, суббоеприпасы, такие маленькие бомбочки, кругленькие. Там у них название, обозначение есть. Ну, они, в общем, у них там специальные есть нарезы. Они раскручиваются очень сильно, когда летят за счет них. И, короче, там взводятся. В общем, когда они падают, они, соответственно, взрываются, детонируют, и получается вот... ну да, там взрывчатое вещество, и там они на мелкие осколки все это разлетается. В общем, опасная вот эта кассетная штука, и она вот попала как раз... То есть ракету-то повредили, сбили, но вот этот отсек, где это все лежало, оно, соответственно, было разрушено, и оно полетело все на людей. То есть как-то так, очень неудачно получилось в самом-то деле. Но опять же, ответственность за этим всем лежит на американцах. На американцах. То есть по-хорошему как-то они должны за это уже начать отвечать. Потому что я вот еще вчера хотел про это немножко поговорить, но не получилось. Здесь проблема в чем? Проблема в том, что вот это вот государство, люди, государство, оно берет на себя, это типа вот тема известная, это социальный договор, вот этот общественный договор, не социальный. И, соответственно, этому суверену отдаются какие-то права. Вот. И у суверена, у государства, так называемого, у него есть обязанность это обеспечивать защиту граждан. Вот. В данном случае как раз был удар нанесен именно вот в эту плоскость. И, кстати, тоже как-то интересно совпало, что вот эти террористы в Дагестане тоже там это бьет по престижу государства, по его одной из основных функций. Одна из основных функций государства. То есть государство может быть хоть каким, знаете, то есть там могут быть какая-то и коррупция, может быть, и многие какие-то такие вещи, но есть какие-то такие базовые основные функции, которые вообще указывают на то, что государство есть. В частности, одна из таких базовых функций, кроме того, что там они, допустим, за финансы обеспечивают, финансовые условия, экономические условия, там, законы и так далее. Вот еще безопасность людей. Поэтому вот это вот удар именно по государству. Здесь уже государство должно серьезно уже как-то уже реагировать в самом-то деле. Потому что осторожность вещь такая, но когда гибнут, там еще дети погибли, что-то такое. Когда уже люди гибнут на пляже, это уже такой уже явный перебор. Прям уже как бы так. Там вызвали посла американского. Не знаю, что ему там заявили. Но не знаю. Что-то, наверное, что-то должно где-то начать происходить, скажем так. То есть какие-то меры должны быть приняты, какие, я не знаю. Все сейчас говорят о том, что надо убирать оттуда беспилотники. Беспилотники уберут, еще есть космическая разведка. Будут по космосу наводить. Возможно, по беспилотникам, конечно, может быть, данные были самые такие лучшие. То есть самые такие оперативные. Но... В общем, всем добра, счастья. Покажу сейчас всем
красоты Обского моря. Да, вот здесь у нас такой небольшой просвет. Как просвет? Если это можно назвать просветом. Вот сейчас, кстати, похоже на... То есть, вот такое вот небо здесь интересное, кстати. Небо довольно-таки интересное. С вот этими тучками, размазанными кляксами такими. Вообще хорошо, спокойно, тепло. И вода теплая, кстати. Поэтому... Вот. Так вот мерцает там. Красиво, на самом-то деле. Так сидишь с костерком, смотришь на огоньки. Ладно, всем счастья, здоровья, чтобы, да, будем смотреть в будущее с, так сказать, с оптимизмом. Мы победим.